Ты встречал когда-нибудь людей, которым нравится осень? Вокруг все говорят, она холодная, серая и неприветливая. Но что, если дело совсем не в ней? Что, если мы просто разучились жить? Теплом объятий согревать, с надеждой по течению плыть. Мы больше не хотим мечтать. Что, если серость дней обман, и осень вовсе не